Тревожскую полицию поступило сообщение о том, что пропал малолетний ребенок, девочка Амина, 6-летнего возраста. Сообщили родители о пропаже ребенка. Со слов матери, в этот день утром они поехали с мужем на вокзал встречать старшую дочь с поезда. И по пути останавливались после чего по приезду на вокзал обнаружили, что в автомобиле отсутствует девочка Амина 6 лет. Но как бы в их показаниях была определенная путанина и э, ну, изначально подсказывала на то, что данные граждане говорят не совсем правду. За Со слово отца мы установили, что они уничтожили труп малолетней девочки. было указано место, в котором происходило уничтожение трупа ребенка и место, где он захоронил труп ребенка. В ходе проведения последующих следственных действий мы установили, что данные граждане вывезли труп ребенка в направлении города Николаева по трассе на 11 отъехали от города порядка 16 километров, свернули в лесополосу, где на расстоянии около 2 километров от дороги на протяжении около одного часа уничтожали труп ребенка путем сжигания в металлическом контейнере. В последующем останки сжигания ими были выброшены на берегу водоема, который находился возле места сжигания. Труп ребенка Оборевший был завернут в полиэтиленовый пакет, привязан в половине шлакоблока и захоронен в затопленном карьере в районе МОПРа. При проведении молекулярно-генетического исследования было установлено совпадение генотипов биологического вещества с зубной щетки с останками, обнуженными на берегу водоема и обгоревшим трупом. На основании собранных следствием доказательств данным гражданам 21 июля было поведомлено о совершении преступлений, предусмотренных статьей 207, 297 Уголовного кодекса Украины, части 3. Это на друга над местом об оттилом загиблого. Инкриминируется часть третья данной статьи по признаку совершения преступления группой лиц. Предусмотрено наказание до 7 лет лишения свободы. Также им поведомлено, сообщено о подозрении в совершении преступлений, предусмотренных статьями 384 и 383 Уголовного Кодекса. Это дача заведомо ложного сообщения о совершении преступления и Дальше за наложенные показания.